Отлично, всем привет, ребята. С вами, как всегда, я, Цыпленок 19К. И как вы помните, в прошлой серии мы спасались от цунами и шторма. Так вот, они прошли, точнее, это один шторм прошел, и небольшие последствия были. Сейчас я их вам покажу. Да, последствия небольшие были, но небольшие. Сейчас конечно, я еще не смотрел, но, конечно, они должны быть маленькими. Сейчас я вылезу через свою маленькую дырочку. А где вообще моя машинка? А, свинка, ну хотя бы ты тут. А вот машинка. Платформу от машинки я-то видел. А вот где она сама, я не знаю. Где эта машинка сама моя. Я этого вообще не знаю. Так что простите, но машинку не удалось спасти. А тем временем у банды бандитов. Так, ну что, ребята, можно напасть на эту деревушку, да? Да, ты прав, главный бандит. Можно на них напасть. Кстати, я там видел у них какой-то там дом на дереве, и еще какая-то свинья стоит. Надо будет туда наведаться. Так что все, давайте пойдем. Хорошо? Хорошо, окей. А тем временем у петушка 19. Так, ну вроде бы все нормально, свинка на месте, вот только куда машинка делась? Ее, похоже, ураганом унесло куда-то вон туда, в далекие края. Так, ну, кстати, я сейчас проверю свои запасы. Ну, в смысле, воды и еды. Да они у меня тут на исходе, у меня тут батон, пончик и все. Ё-моё. Надо, пополнить свои запасы. Так, давайте я, сейчас бегаю быстренько в магазинчик. Тут у меня есть как раз... вот пачка денежек. Там, по-моему... Да, у меня тут 500 рубликов. Надо сейчас быстренько сбегать. Так. Бегу. Так, вот, я иду в магазин, и у меня пока что все нормально. Так, положу денежки. Открою дверцу. Так. Так, положил денежки. Так, сейчас. Здравствуйте, что будете покупать? Так, я сейчас выберу сам. Хорошо? Да, хорошо. Так, бутылку. Вот это. И эту, и лапшу. Так, сколько с меня? С вас $5. Хорошо, вот держите. У меня тут как раз 5. Так, вот, держите. Спасибо за покупку, удачи вам. И вам тоже удачи, добрый продавец. Пока. Кстати, будьте осторожны, у нас тут разгуливает какая-то шайка бандитов, поэтому они могут тебя ограбить. Да, шайка бандитов, а я об этом не знал. Спасибо, что напомнили. А тем временем у шайки бандитов. Так, ну давайте, братаны, я сейчас схожу, проверю все, окей? Окей. Так, все, я пошел. Опля, а вот и магазинчик, который можно ограбить. Так, подхожу и... А ну стоять, руки вверх! Все, стою. Все, сдаюсь. А ну-ка быстро, бабки, которые ты заработала. Хорошо, вот, держите, на. Спасибо, дамочка. Ну все, увидимся. Так, наконец-то я ограбил. Так, ну что, братаны, я ограбил магазин, который тут был. И все, можно уезжать отсюда. Хорошо? Хорошо. Так, ну все, пошли, братаны. Уже у нас тут машина прибыла. Так, я сажусь. Теперь я сажусь.
А мы тут... Теперь я сажусь. Теперь я сажусь. А тем временем у петух... Так, ну вот я и возле дома. Сейчас я заберусь чуть. Так. Ой, упал. Так, ничего. Так, теперь в дырочку. Так. И теперь буду сейчас разлаживать покупки. Так, бутылочка воды. Еще одна бутылочка воды. Так, ложу. Так, теперь я покупал еще вот этот коктейль. Потом я еще покупал вот это. И еще я покупал... Так, а что я... и еще я покупал арбузик. Так, вот, все. Я все выложил, теперь можно и смело гулять. Так. Ой. Надо теперь опять лезть. Кстати, я ж вам помните, я еще позавчера рассказывал историю, что ко мне именно не во сне домой пришел вот этот вот чувак. Так я сегодня полился на компьютере в интернете, и я, знаете, что узнал? Что это, человек за окном. The man from the window. И получается, он ко мне пришел, и там еще была информация, что одна девочка или мальчик, я не помню, какой-то петушок какого-то там пола, вылез и спрятался там. Он приходит в час ночи 55 минут. И у тебя дается 5 минут, чтобы ты успел спрятаться. И там она спряталась, в дереве или в гараже. Это два варианта. И он ее не нашел и ушел вон туда. Так, и вот я сейчас думаю, вот у меня сейчас скоро ночь уже будет, и он может ко мне прийти. Так я вот думаю, может мне спрятаться? Просто уже 12:30, и я вот думаю, может мне спрятаться? Так, ну давайте, я сейчас закрою дверку. Чик-чик-чик. Все, закрыл. Так, и можно теперь залезать вот в эту дырочку. Так. Я, кстати, кто не знал, буду прятаться вон в той нити, там, где я спал, когда впервые его увидел. Я вот тут вот спрячусь и буду ждать. Буду ждать до часа 55 минут. Точнее, 2 часов ночи. Ой, что-то я упал чуть-чуть. Ой, что-то я падаю чуть-чуть. Ой. Чего я падаю? Блин, какая-то... Блин, как-то я уже страхуюсь. Точно, я смогу за едой вот тут спрятаться. Вот, точно, это гениально. Еще вот этой бутылочкой прикрыться. Вот, все, меня тут никто не найдет. Вот, все. А тем временем у человека за окном. Так, ну вот, я уже тут иду, сейчас буду искать их. Так, иду. Сначала вот сюда. Так, сейчас сломаю дверь. Я посмотрел, и там никого нету. Я потратил на это минуту 30. Теперь иду вот сюда вот. Открывайте. Тут тоже никого нету. Я на это потратил 30 секунд. Теперь иду вот сюда. Я на это потратил 6 минут. Мне пора уходить. А тем временем у петушка 19К. Так, вроде он ушел. Сейчас посмотрю время. Да, где-то 2:05. Все, теперь можно выходить. Так, отодвигаю бутылку и есть.
Он у меня дверь сломал, вот блин. Ну ничего, у меня тут еще одна в запасе лежала, так что можно не бояться. Только она чуть-чуть другая. Ну ничего, зато более качественная. А то та из древесины была сделана. Это из какого материала? Так, древесина и стеклопластик с металлом. О, так это прочно. Получается, ко мне теперь никто не забежит. И она еще паролевая. Дзынь, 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 дзынь. 1, 2, 3, пароль. Все. Так, ну, я думаю, на этом можно уже заканчивать. А вообще, подождите, давайте еще чуть-чуть погуляем. Может, я сейчас что-нибудь интересненькое найду. Давайте еще, 5 минуток погуляем. Может, я что-нибудь найду интересненькое. Так, гуляю, гуляю, гуляю. Гуляю, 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 уля, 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 гуляю, гуляю, гуляю. Кстати, если что, не удивляйтесь, почему я летаю. Просто я сегодня нашел джетпак на улице, и я теперь на нем летаю. Вон еще один, вот там лежит, и еще один. Короче, их много. Я теперь умею летать. Уи! Уля, уля! Гуляю, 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 гуляю. Что со мной? Что это такое было? Да, скоро будет зарубленный на хорошее мясо и будет лежать в супе. Так ты уже очнулся? А ну иди сюда. Да, хорошо. Так, я скоро вернусь, ты смотри, никуда не убегай, понятно? Да, понятно, да, хорошо. Так, ну что, смотри, я ухожу. И чтоб сидел тут, понятно? Дядя, хорошо, дядя, хорошо. Вот здесь, блин, оставил меня тут одного. Ну не все, он думает, я спроста тут такой тупой. Нет. Помните, я в самом первом видео, точнее не видео, а в самой первой серии эволюции петушка нашел вот этот топорик. Так вот, он у меня забыл его забрать, и я теперь могу сломать вот эту древесинку. Так. Ломаю. Так, сломал. Так, сейчас надо быстро, убежать, чтобы он меня не заметил. Так, бизи. А тем временем у плохого... Так, а почему это тут нету дощечки? Я не понял. Он что, опять сбежал? А почему тут никого нету? Ну все, ему крышка. А тем временем у петушка... Фух. Я вроде убежал. Так. Где он? Ага, вот тебе. Ня. Получай. Это ты? Ня. Ня. Все, я его наконец-то убил. Все, он теперь меня не будет доставать. Так, ну вот теперь я на этом, думаю, можно уже заканчивать. Потому что это слишком какая-то где-то долгая серия была. Потому что она идет уже аж почти что 15 минут. Так что давайте я сейчас зайду в свой домик, любимейший. Так, засел. Так, сейчас я еще перекушу арбузиком. И запью все это водичкой. Сейчас я еще перекушу быстренько. Так, арбузик сюда. Ой, какой здесь вкусный арбузик был.
Так, и сейчас еще я за это забью водичкой. Так. Буль, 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 буль. Так, все, закручиваю. Так. И можно это ложить, в принципе, сюда. Так, вот это сегодня, конечно, нелегкий день выдался. Ну ладно, я самое главное с зимой и справился. Кстати, давайте еще напоследок послушаем радио. Сейчас. Ой. Вообще не надо. Уже давайте это сделаем в следующей серии. Хорошо? Давайте в следующей серии сделаем все это. Сегодня я уже что-то устала. Так, ну все, всем спокойной ночи, всем пока-пока. Увидимся послезавтра.